Здравствуйте, друзья! Сегодня мы приехали в Репино парк. Хотелось бы показать вам дизайн вот этого камина, затопить топку, ну и посмотреть, как вот смотрится в общем интерьере. Топка Астов. Вот это такое классическое решение, это не основной дом, это баня. И было принято решение поставить топку Астов. Дымоход мы поставили шидель, сделали силикат кальция в 2 слоя. Металлопрофильная труба 40×20, обшили гипроком. И вот ребята, когда делали отделку, вот нанесли такую декоративную штукатурку. Мы заказали адаптационные рамки дровников и каминные топки, решетки. Такой получился современный классический интерьерный проект. Значит, специально сделана отсечка горячего воздуха для того, чтобы когда топишь камин, особенно с открытым окном, горячий воздух стремится наверх и, то есть, обходит, получается, весь телевизор и его, скажем так, не травмирует, не наносит ему никакого вреда. Но у нас был опыт несколько раз, когда мы вешали телевизор прямо 15 сантиметров от стекла, вот, и в процессе эксплуатации телевизоры, кстати, Бенги были, вот, до сих пор стоят. Но рекомендовано, конечно, всегда убирать в какую-то нишу, это либо кессон, либо вот в таком формате ниша, для того, чтобы защитить все-таки телевизор от горячего воздуха. Очень часто задают вопрос, для чего нужны решетки и почему снизу находится одна решетка, а сверху 2. Связано это с тем, что снизу забирается холодный воздух, охлаждает камеру и сверху вызывает теплый. В каждой топке написан диаметр необходимого сечения для выхода горячего воздуха. Это важно и связано с тем, чтобы топка, за счет того, что она металлическая, не перегревалась и не повышала необходимую рабочую температуру в камере. Поэтому конвекционные решетки вот в любом камине, они всегда обязательно должны присутствовать. Они могут быть в разных форматах, то есть это могут быть классические, в современном стиле, либо какие-то дизайнерские решения. Вот. Но смысл остается всегда таким, что холодный воздух должен заходить, охлаждать камеру. Также через нижнюю решетку забирается воздух для горения непосредственно в топочной камере. Вот. Еще важный момент, вот допустим, вот эти решетки мы делали на заказ, потому что у нас там такой достаточно сложный пирог, идет силикат кальция в 2 слоя с перехлестными перемычками, потом идет небольшое конструктивное расстояние, профильная труба 40×20, обшита это фиброцементными плитами. И за счет этого получается пирог примерно 12-15 сантиметров. И поэтому вот эти туннельные решетки мы делаем с учетом ширины нашего пирога камина. Друзья, если вам нужен прекрасный камин, шикарная печка, парилка, барбекю-комплекс. Мы находимся в Левашово на Садовой 12. У нас большой шоурум с действующими каминами, большим количеством выставочных образцов, вкусным кофе и приятными людьми, которые всегда рады вас встретить и от души вам рассказать все, что они знают. Приезжайте к нам в гости, мы всегда вам рады. До встречи!